Здравствуйте, друзья! Сегодня я вам покажу действительно уникальное место, волшебное место. Замок любви, замок ветров. У него много названий у этого, достопримечательностей. Действительно место очень красивое. Помимо всяких скульптур, красивых цветов, деревьев. Посмотрите, даже рыб. Вон, золотые рыбки. Вот, плавающих. Ну, это история такая этого замка. Местный житель из села Родилово, предприимчивый, в начале 2000-х годов где-то заручился финансовой поддержкой и стал потихонечку строить здесь парк развлечений. Но не такой, как там качели, карусели, а, грубо сказать, парк для красоты. Вот так вот. То есть здесь скульптуры всяких времен, всяких народностей. Вот здесь вот на входе стоит вот такой рыцарь. То есть типа рыцарского замка такого, сказочного, диснеевского. И вот так строил не спеша. И за 20 лет вот настроил, друзья мои. Я здесь был лет 5 тому назад. Даже на входе, я вам скажу, он много чего нового. То есть он переделывает, добавляет, что-то убирает. То есть ищет идеал. Вот такой вот неоднозначный болгарин. В общем-то, с таких надо брать пример. Особенно вот у нас в России есть красивейшие места, где не нужно строить что-то. Сама природа построила. Только нужно все окультурить, сделать теплые туалеты, бассейны, и народ поедет. Ну а здесь просто прекрасный парк. Все зеленым изгородью. Окружено. Он как бы сам в себе. То есть парк, окруженный забором из туи. И получается, что ты как бы попадаешь в лес, а конкретно в какой-то замок. Вот смотрите, цветы неувядающие. То есть он их меняет, какие-то отцветает, он добавляет. Плющ поднимается наверх. Вот сейчас узнаем, достроен ли он внутренний стебан замка. До этого мы флоксы вон пахнут. Вот здесь такие вот рыцари. А вот такая цветочная галерея. Смотрите. Вот с такой люстрой. Какие-то рыцари сказочные. Даже вот какой-то страшный лев. Вот вход в банк, в замок. Здесь даже вечером можно заказать банкет какой-то по случаю юбилея или свадьбы. Вот такой вот, друзья мои, шикарный ресторан. Вот такие пауки. То есть у него, друзья мои, видно, такие мастера, что могут сделать что из мрамора, что из железа.
какие-то произведения искусств. А это вот сама беседка для торжеств. Видите, скульптуры. Ну это вот, друзья мои, вид с внешней стороны. Вот у него основная часть. Вот такие симпатичные горы. Странжа называются эти горы. И вот дальше вот по периметру его парк идет. А так снаружи поля, леса. Вот, друзья мои, вот еще такая вот стена из цветного мрамора, фламинги. Вот это, как я говорю, он постоянно в поиске, что-то убирает, что-то делает новое. Вот здесь фонтан какой-то новый он задумал. Вот, мишка-медвежка. Вот опять рыцари какие-то сказочные. Вот, смотрите. То есть это все железо, друзья мои. Это не бутафория. Меч. И деревья. Вот в стадии строительства какой-то фонтан. Если вот приехать через 3 года, через 2 он будет здесь вода, плавать золотые рыбки. Вот в таком духе все, друзья мои. Вот выход к озеру. Здесь будет сейчас гигантское озеро по болгарским мостам. Вот такие голубки. А вот, друзья мои, смотрите, какое озеро гигантское. Фонтаны. Вот такие вот вазы. Главное, все с цветами. Лесенка. Кроме эпитетов я ничего не могу сказать, потому что это все фантазия хозяина этого замка. То есть он делает и в древнеримском стиле, и в византийском, и в средневековом. Вот, друзья мои, рыцарский замок. Здесь даже, друзья мои, нет названия. То есть каждый сам придумывает. А это, друзья мои, натуральные головы оленей, косуль, козерога. То есть это сделали, это как будто охотничьи трофеи хозяина замка. Смотрите, какие он купил. Натуральные головы животных. И сделал из них вот такой охотничий павильон. А это вот, друзья мои, стол. И вот такой красивый искусственный виноград. Здесь же кафе. Можно взять что-то покушать. А это, друзья мои, птичник. Здесь у него, видите, страусы. Вот этот редкий вид белого страуса. Видите, это самка белого страуса. Есть и белые страусы, но вот здесь вот мужиков я не вижу. Зато голуби есть в большом количестве.
Вот смотрите, какие и куры. Да, очень много этих. Павлинов. А я страусы сказал, извините. Павлинов. Это павлины, друзья мои. Ну вот, друзья, мы как бы в центре экспозиции всей его. Озеро. Волшебный замок. Охотничий зал, вот где мы были с вами. И вот фонтан такой в итальянском стиле. Нептун. Мужчины с хвостами. Как их там называют? Не знаю. И сам Нептун и нимфы. Вот так вот, друзья мои. Очень натурально, симпатично. Ну вот, друзья мои, еще один фонтан, грот, как его назвать, тоже название авторы не пишут в своих произведениях. Ну вот такая вот красота. Прохлада от него идет. Очень хорошо. Ну вот, друзья мои, мы перешли на другую сторону озера вот этого. И вот так она выглядит, это озеро, с другого берега. Ну и вот сам замок. Вот островок. Можно взять покататься. Вот этого лебедя. Вот такая красота. И все. Весь парк окружает вот такой зеленый забор. Поэтому здесь такая вот приятная атмосфера. Чистый воздух, влага. Хотя снаружи, я вам скажу, где автостоянка, очень даже жарко и сухо.